Латышева 8 возле школы, вот мы сзади. Школа. Вот такое много лет уже строение. Никак никто не придумает, что с ним делать. Здесь периодически происходят вот такие вот пожарчики. Внутри организована свалка. В задней э, в задней стенке вот отверстие и видите да здесь школа кто хозяин этого э, строения никому не известно и последних 5-6 лет вот такое оно и есть собирается ли человек что-то здесь делать Непонятно.